Получается у меня горбушка, да, вот здесь у меня получается молоки. Я их, значит, пересыпала солью, чесноком, лимонным перцем и луком зеленым. И также беру кусочек рыбки, тоже посолила, поперчила, выкладываю вот сюда его. И сверху я все это замажу сметаной. И будет у меня это готовиться в микроволновке вместе с моей капустой. Что получится, потом покажу.